Кто на что горазд. Венок – один из самых главных символов праздника Ивана Купала. Каждая девушка плела его самостоятельно. Кто-то использовал ветки березы и луговые травы, а кто-то мастерил яркое и оригинальное украшение, используя ромашки, клевер и другие полевые цветы. На середину кладешь и продолжаешь плести. Раз, два. Массовость фестиваля в этом году превзошла все ожидания. Участники съехались с разных регионов страны. Хороводы водили гости из Алтайского края, Новосибирской, Белгородской и Московской областей. В общей сложности почтить русские традиции приехало несколько сотен человек. Изначально это был такой корпоративчик небольшой на нашей работе, так скажем. У нас было человек 15-20, потом с каждым годом как-то все прибывало. Но нынче мы не ожидали, конечно, что такое будет. Количество народа – это просто, конечно, фантастика. Участники фестиваля не только танцевали, играли и водили хороводы. После безудержного веселья каждый желающий мог подкрепиться гречневой кашей. Ее приготовили здесь, на костре, с солью и со сливочным маслом. А травяной чай с кипреем, душицей и зверобоем согрел всех, кто долго стоял в очереди. Просто невероятно. Эта каша, я никогда такую кашу не ел, потому что давно не ел. Это раз. Это же и два. Очень вкусная каша, замечательно. Праздник вот такой. А самая жара началась после захода солнца, когда на поляне разожгли купальский костер. Еще на Руси люди верили, что огонь в эту ночь приобретает целительную очищающую силу, снимает порчу и отгоняет нечисть. Однако преодолеть пылающее препятствие рискнули далеко не все, а только самые смелые. Большой праздник в Малоенисейске завершился исконно русской традицией. Около полуночи все отправились на реку. Каждый зажег свечу и опустил на воду свой венок, загадав при этом самое заветное желание. Кристина Мелехова, Иван Зяблицкий. Будни.